Так, интересно, какой-то тут квестик есть в пирамиде. Ага. Слушай, а мне туда внутрь еще надо добраться, я так понял, да? Это гробница Снофру. Так, ты тут не... Он добрался. Кто-то был здесь не так давно. Кстати, а чё мне мышку? Нет, всё. Не пройти. Поищу другой путь. Эти следы свежие. Должен быть другой способ попасть внутрь. Так. Так, давайте сено на сено посмотрим тогда. А, ну вот еще есть. Так, чувак, это что я же только сканировал. Нет. Ой, а что у меня так быстро не... Что у меня так быстро закусали? Или себе надо было поосторожнее быть? Так, стоп, подожди. Нету. С одной стороны, да? Позади нее что-то есть. Так, я понял. Угу. Так, на тройку. Теперь путь свободен. Теперь мы с вами возвращаемся. Так, и давай, чувак, хорош. А ведь здесь, именно здесь начался мой путь. Похоже, чё? Кто-то присматривает за этим местом. В каком смысле здесь? А, это тут мы нашего случайно сына, да? Я понял. Здесь кончилась моя жизнь. Теперь тут стоит алтарь. В память о том, что нужно забыть. Это для Руджика? Кто может беспокоиться о душе этого мерзкого предателя? Первая кровь. Стрела Руджика. Та, которой я вычеркнул его имя. Теперь она бесполезна. Тень прошлого. Кто-то закрыл проход. Мумия цапли. Воскрешение? Нет. Тот, кто сделал это, видимо, знал, кем Руджик был в Ордене. Руджик этого не заслужил. Такие почести. Это же гробница фараона.
Сделавший это, оскорбил царя. Хм, интересно. На те. Так, ты одна была? Маска Ружика. Я едва помню, что было после нашего боя. Здесь я узнал все, что мне было нужно. Именно здесь я осознал свой путь. Оружик нашел свою смерть. Стрела стала символом всего. Помню, как ударил его. А затем, когда я пришел в себя, Руджик был мертв. Руджик не заслуживал погребения. Но его похоронили с почестями. Кто-то подготовил его к пути в Дуат. Кто бы это ни был, он специально оставил тут мумию Цапли. Видимо, знал, что Руджик носит эту кличку. Судя по свечам, кто-то приходил сюда. Хотел почтить память Руджика. Но я знаю, сердце Руджика так и не нашли. Этот негодяй страдает в Дуате, и обряды не помогут. Угу. Пусть меня судят, но я не жалею о содеянном. Мое сердце никогда не станет легче пера. Ребят, тут такой коротенький прям квестик у нас сегодня был. Всем пока.